Дали по игре чего не хотелось сегодня? победа была так близка не хватило игроков не видели каким стал мы играли что играли пятеркой тяжело очень играть ну, физически уже как могли боролись и в конце рывок сделали но в конце не, не, не повезло и не получилось это можно все списать, и нам осталось. Когда... что очень тяжело играть. Мы всем уже можно считать, сколько мы играем. Два месяца, 40 минут, играем. Еще одна пятерка. Что тяжело выдержать. Так по игре, проиграли подбор. Это... Можно понять, Потому что тяжело и в защите играть, и подбирать. Потому что у нас состав низкий тяжело бороться. Где-то старались, но этого не хватало. Проиграли сколько там, много подборов, дали лишние броски выполнить. И ну, в итоге вот. Алексей, с выходом Кучнерева функции центрового, наверное, на вас теперь? Плятый, да, ну, наверное что. Кто понимает, в боли. Вам не впервые. Не впервые? Не впервые. Такое уже было у нас, когда центровых не было, в вы раз были на этой, на этой позиции. Ну забрасывать под 29 очка, еще быть центровым, конечно, это серьезно. в вашем довозстве у меня Молодец. Имитировал центрового. Как спасибо. можно, так и. Спасибо. Алексей, так, и спасибо. Алексей. Все-таки глупости. за просмотр. Спасибо за поддержку. Как строили игру без вот ушедшего шумделя с, с тем составом, с той пятеркой фактически, на, которая осталась? Ну, мы строили игру, хотели построить ее так, чтобы мы все силы отдавали защите, а в нападении старались отдыхать. И мы хотели усыпить соперника, не дать им разбежаться, им взять и заканчивать атаки желательно на последних секундах, чтобы могли хоть немного разгрузиться, потому что в защите мы решили играть достаточно агрессивно, сдваивать, делать дабл, потому что он... Ну, с большими и с отверстиями мы решили сделать дабл с постраховкой и очень много сил давали Лусине. Поэтому на подъеме нужно было отдыхать и не дать команде разогнаться, разбежаться. Поэтому мы делали вот так вот. Ну, у Киевлян, в принципе, тоже не особо большая скамейка. То есть, ну, я не скажу, что совсем уж равные силы были, но довольно-таки ну, да, равные. Да. Чего не хватило нам, вот. Потому что у нас были моменты, когда мы могли сломить игру и в принципе даже... <coughs> Игра, в принципе, хорошая. Постепенно шаг за шагом мы все делали, все правильно нашли. Ну, я думаю, что в конце просто не хватило опыта и мастерства. Просто вот важные моменты, когда там хохотник молодой, дурацкий фолл, подарок, там кто-то счет фолл, страли два штрафных, они опять ушли вперед. И... В тот момент, когда она надо было выдержать все это, ну, не хватило нам опыта. Анатолий Шунькин, насколько у него там серьезная травма? Ну, Сынгел, я играл да? до конца, все нормально. Я думаю, что я просто забито. Да, да. да, да. Я думаю, что на следующий прием будет а Остальные ребята, которые бы могли вот, помочь Леше в роли центрового Ильченко, тот же Шепель, что там с ними? Они вообще выйдут, не выйдут на площадку? Как, как ситуация? Ильченко уже точно до конца сезона не выйдет на площадку. Шепеля просто поначалу <свят> поначалу беспокоить нога на тренировках, и мы решили его поберечь, когда, потому что Леша нужно будет У нас получается Шепель опять будет какой-то большой. Поэтому мы решили поберечь, вот, как-то восстановился и может поможет нам в следующих играх. Спасибо. Дмитрий, ну, очень приятно, что вы действительно почти весь матч боролись на равном с командой, которые очень большие игроки и которые от нашего, от нашего набора терялись и не могли даже посчитать часто их игроки. Это здорово. То есть команда, видимо, все-таки сплоченная команда, дружная. Но вопрос у меня следующий. то, что я задавал Леше, ушел Кушнеров. Вы уже умеете находить игроков где-то в НБА, в нашей Николаевской футбольной лиге. Есть кто-то просматривается у вас как центровой? Из тех, кто играет в нашей Николаевской лиге? До конца этого сезона может быть, можно поговорить с Епифанцем, все-таки потренироваться, может быть, был бы центровым неплохим. У него опыт есть в суперлиге. Я просто вам такой подсказку. А в какой клуб ушел Саша Кошмаров? Ну, куда-то в Казахстан, именно в Казахстан. в Алматы, вторая была. там сел четыре клуба в Казахстане. Все? Да, спасибо. спасибо. Тима, не знаешь, обойдет Киев? Спасибо.